Здравствуйте. Сегодня мы разберем еще одну песню Чада Смита, которая называется «Naked in the Rain». Эта песня сразу же узнается за счет своего рифа. То есть можно сказать, что риф, в котором в малый барабан просто играются синкопы. Классический роковый риф. Но вот на четвертую долю вместо той, которую могли бы подумать, типа он играет две синкопки, и за счет чего рифок сразу же становится немножко необычным, и все его узнают. Это был Чад Смит, Naked in the Rain.